Привет! Меня зовут Мария Щемеленова. В усадьбе Хмелита в Смоленской области открывается выставка, которая называется «Ароматы времени». И по этому поводу мне задали несколько вопросов. Начнем с первого. Расскажи о себе, своей профессии. Моя специальность называется дизайнер по ароматам. Что это означает? Ароматы я подбираю для бизнеса, для культуры, для социальной жизни людей. Ароматы позволяют решать различные бизнес-задачи. Это аромат может быть для конкретного мероприятия, аромат для конкретного события, которое украшает, наполняет это событие. Какие знания для этого нужны? Мой опыт уже это около 15 лет. И, конечно же, он собирается из совершенно различных знаний. Это как и знания психологии, маркетинга, так и знания потребительских нейронаук, опыт парфюмеров, с которыми мы работаем. Как работает нос? Такой вопрос здесь есть. Наш мозг устроен таким образом, что все, что мы чувствуем через нос, у нас сохраняется в памяти на протяжении жизни. Все запахи и ароматы, которые нас окружают, допустим, из детства, мы вспоминаем уже в взрослом возрасте и вспоминаем все, что происходило с нами в тот момент, когда мы почувствовали в первый раз этот запах. Будь то этот запах с кухни, который приготовила там, и пирожков или печенье, которое приготовила нам бабушка, или это запах из приключения, запах моря, или это запах из какого-то путешествия, запах костра. Почувствовав этот запах, мы сразу вспоминаем, где мы были, с кем мы были, что мы делали там и что мы чувствовали в тот момент, когда мы почувствовали этот запах. Следующий вопрос. Ароматы в Хмелите. Это самый интересный вопрос. Хмелита — это усадьба, это настоящее историческое наследие. И каждое пространство имеет свою историю, каждая комната имеет свою историю в усадьбе. Об этом помогли мне узнать научные сотрудники усадьбы. Аромат мы решили подбирать для нескольких пространств. И начать подбирать с аванзала. Аванзал — это первая комната, куда на втором этаже заходят гости. Они там ожидают приглашения хозяина, будь то он пойдет дальше в столовую, или в парадную, или в кабинет. И здесь мы решили использовать ноты древесные и пряные ноты, которые добавят предвкушение, чувство любопытства, куда дальше меня пригласят, а что дальше будет, а как я дальше проведу сегодняшний день. Дальше мы переходим в зал парадный. Это настоящее торжество. Это торжественный, яркий, насыщенный зал. Здесь звучат фруктовые ноты. Это сложная композиция из нескольких многогранных нот. И по цветовой гамме это розово-зеленая композиция. Далее мы переходим в комнату, которая называется «Кабинет дяди Александра Сергеевича Грибоедова». Здесь у нас настоящий мужественный аромат, составлен из нот лесных. Это про путешествия, про охоту, про мужские разговоры. Здесь ноты мха, леса, спилы дерева. Сделав паузу, мы переходим в комнату барышень. Настоящие нежные, трепетные, чувственные ноты с красными ягодами. Они звучат и наполняют это пространство и передают нам ощущение того времени. Да. Следующий вопрос. Про твое увлечение фотографией, почему именно абстракция? Пару лет назад я училась в школе фотографии, и на выпускном экзамене
нас попросили сделать свою выставку со своей какой-то темой определенной. Конечно же, тема запахов меня не покидает никогда. И все, что меня окружает везде, я решила фотографировать. Но аромат невозможно зафиксировать. Это как воздух, это как ветер, он постоянно находится в движении. И я подумала, как же я могу передать ассоциацию аромата, когда зафиксировать его нельзя просто, допустим, взять какой-то фрукт, там апельсин, и сфотографировать его. Это должно быть обязательно какое-то движение. И так я пришла к абстракции. Какие фотографии будут на выставке «Ароматы времени»? Да, действительно, в усадьбе в рамках выставки «Ароматы времени» будут в каждой комнате, где звучит аромат, будет своя фотография, которая соответствует этому аромату. Что это такое? Есть такая наука, которая называется синестезия, когда одно чувство заменяет другое чувство. То есть, когда мы можем оценить работу визуально и обонятельно, и наоборот, за счет аромата почувствовать, как она будет восприниматься визуально. В этом мне опять же помогают мои нейронаучные знания, когда аромат имеет свое восприятие человеком, и каждая нота аромата имеет свой цвет, каждая тональность аромата имеет свой оттенок, каждая интенсивность ноты имеет свою форму. И так это объединяется и создается.